Следующим комплектом в работу зашли 16 диски. Диски полностью отпесочены, порихтованы, пошпаклеваны, поубирали повреждения, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку. Основной цвет будем красить черный американский суперглянец. Финально готовим диски с порошковым лаком. Так, ребят, прошел у нас цикл печи, 16 диски выехали по черной грунтовой подложке, сейчас я процесс нанесения основного цвета. Следующим этапом действительно порошковым лаком под цикл печи. Так, ребят, прошел у нас цикл печи, 16 диски выехали. Под основным цветом сейчас идет процесс покрытия порошковым лаком. В конце видео смотрим готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат ремонтных 16 дисков. В основном цвете черный американский суперглянец. Все получилось хорошо, подписываемся на наш канал.